Год назад в одном из древнейших городов Украины, Белгород-Днестровском, Одесской области, произошло это важное событие. Заложен новый храм для лечебных учреждений города. 13 июня 2016 года высокопреосвященнейший Агафангел, митрополит Одесский и Измаильский совершил закладку капсулы и освящение места построительства храма в честь иконы Божьей Матери Целительница. К Божьей Матери за помощью в исцелении от различных недугов верующие обращаются издавна. Церковь особо почитает образ Пресвятой Богородицы, именуемой Целительница. Само название иконы говорит о том, что она связана с чудесами, исцелениями молящихся людей. Служить Богу – это служить ближнему. Сила христианина заключается в сострадании, милосердии.

я всех повторяющиеся веры выделить не дольше, но если Божьего святительства Христова в мою существу проповедуем, шествующий речение, обнаженного Божьего, слава Богу и Сыну и Святому Сейчас закончилось лечебное богослужение в храме Божьей Матери Целительницы, которая находится на территории лечебных учреждений городской и районной больницы. Как вот видите, храм пока занимает полуподземный этаж. Здесь проводится богослужение. И в дальнейшем, когда уже будет возведено все здание церкви, этот подземный этаж будет использоваться как библиотека, как крестильная, как трапезная, как зал для встреч, как воскресная школа и как поморательное помещение. Просфоры здесь будут выпекаться. Но покуда оно временно, оборудование под оборудование под совершение богослужения в ожидании того, как, когда весь храм будет построен. Необходимость э, этой инициативы, конечно же, строительства храма обусловлена тем, что многие больные, особенно те, которые недвижимы, которым трудно передвигаться, не могут, иметь возможности прийти в другие приходские церкви нашего города, поэтому назрела такая э, необходимость, такое желание было группы людей, инициаторов этой, этого строительства, создать храм при городской больнице. Но, как известно, во многих странах. Это традиция очень древняя в православной церкви, чтобы при лечебных учреждениях находился священник. Ну, священник обычно это уже, так говорится, зрелых лет, которые имеют возможность посвятить это особенно, дополнительное время своей жизни тому, чтобы посещать больных. Потому что люди, которые находились в, в какой-то период своей жизни в больнице, знают, как это необходимо, как это важно, когда приходит батюшка, когда приходит служащая церковь, приносит причастие, прословочку, когда есть возможность в любой момент прийти э, священнику в отделение интенсивной терапии, прийти в неврологию, в травматологию, где люди находятся в бедственном положении, чтобы причастить и, конечно же, помолиться, благословить человека перед началом э, его лечения. И, конечно, когда операция, это уже в нем, многие люди приходят и просят, чтобы помолились не только о них, но и о мраче. Создание церкви. Началось, в прошлом году Великий Пост перед началом Пасхи начали рыть котлован, начали повозить землю, и уже в июне прошлого года, 2016 года, высокопреосвященство, высокое Владыка на Шагафан из измеревский, благословил первый камень, который уже символически был заложен на перекрытие уже этого полуподземного здания. И с 1 октября 2016 года, это, это день нашего, нашей церкви, день иконы Божьей Матери Целительницы, здесь начались регулярные богослужения. Мы в этот период проживаем все как первый раз. У нас первое Рождество, первый Великий Пост, первый Пасху, вот первый хромовой день. кстати, нужно добавить, что наш приход еще и занимается пастырским откомлением нашего Белорнестровского изолятора временного содержания. Мы тоже собираем Приносим туда и святынки, и я хожу туда исповедовать, очищать уже людей, и собираем какие-то даже необходимые вещи, что касается э, каких-то предметов необходимости, жизненной необходимости заключенных. Далее необходимо людям находить, не, не, не ждать, покуда кто-то попросит нас о помощи, а найти возможность применить свои умения, свои старания и даже свои средства, которые мы имеем для того, чтобы облегчить участь людей, которые живут в бедственном положении, которые имеют нужду. И человек не всегда попросит о помощи, потому мы должны как христиане искать возможность эту помощь оказать. Ну и тут, конечно же, в завершении хотел бы сказать два слова, что действительно для реализации этой всей замечательной, светлой, благородной и светлой, и святой идеи необходимо, конечно же, большие средства, вы знаете, что сейчас вот даже какая-то тонна арматуры уже стоит 15 тысяч. И не говоря уже о доставке, привозке, стройматериалах, оплате работы и так далее. Поэтому всем небезразличным людям рекомендую и прошу присоединиться к нашей уже созданной инициативной группе, которая состоит из настоятеля, прихожан церкви, сотрудников больницы, главным образом, и наш главврач, Десятники Игорь Петрович многие медики, врачи, доктора, которые здесь работают, которые тоже оказывают пассивную, возможно, ежемесячную помощь на строительство храма. И сейчас находится в, в такой стадии, что покуда особой работы не видно, затраты, они постоянно идут огромно. Поэтому прошу вас всех братья и сестры помочь, ну помочь не скажу, не скажу нам, помочь себе, потому что они... Не знаем, как сложится, может, и мы сами, и наши близкие будут тоже в этом лечебном учреждении. И будет очень радостно, когда у нас близко можно прийти, причасти такие службы, когда вот кто-то стоит с костылем, с, с гипсом, кто-то пришел с травматологией, с перевязанной, кто-то привели детей из детского отделения на причастие, или его нужно срочно, вот ребенок родился, его нужно тут же окрестить и преподать ему святое таинство нашей православной церкви. То есть необходимость в церкви быть близко к людям, которые находятся вот в нужде, в таком состоянии, когда они больны, и Господь посещает их рукою добрых небезразличных безразличных людей. Потом я сердечно всех благодарю уже за то, что выслушали, и надеюсь на вашу помощь, содействие и Бог благословит, и будет принято ваша лепта, благоустройство храма и спасение с вашей души. Денежные средства вы можете перечислить на счет в банке.

Виталием Стиляном.